В городе Гродно, как оказалось, достаточно много граффити, панно, мозаик. Только в этом видео мне удалось найти около 2 десятков работ, и это далеко не полный список. Настенные надписи известны с глубокой древности, они открыты в странах Древнего Востока, в Греции, в Риме. Значение этого слова со временем стало обозначать любую графику, нанесенную на поверхность и расцениваемую многими как акт вандализма. В этом видео я коротко и интересно постараюсь рассказать о наиболее запоминающихся работах у нас в городе. В дворике по адресу Карла Маркса, 11 можно посмотреть мурал на историческую тематику, открытый тут ко дню города в 2023 году. Пресса утверждает, что это самый большой мурал в Беларуси. Его площадь составляет 435 метров квадратных. История Гродно показана в нем через основные достопримечательности, через сцены и сюжеты охоты. Автор идеи, спонсор и инициатор ее воплощения – почетный гражданин города Гродно Анатолий Гришук. Создатель мурала – живописец Владимир Качан, член Белорусского союза художников. Гродненский мурал потянул за собой дальнейшие идеи благоустройства этого места, лавочки, арт-скульптуры, оригинальные фонари. Теперь мурал радует не только жителей города, но и многочисленных туристов. Визитная карточка монастыря Брикиток в Гродно – это уникальный фриз, который идет по контуру храма, выполненный в технике с граффитто. Если не присматриваться внимательно, то снизу кажется, что это просто какой-то цветочный орнамент. Но если присмотреться, то вы будете удивлены. На самом деле на нем изображены головы крылатых ангелов и дракон, похожий на огромную рыбу. Посмотрите, драконы хотят съесть ангела, а внизу дракон огнедышащий. Техника, в которой выполнен фриз, называется сграффитто. Сначала наносится первый слой штукатурки черного цвета, а потом штукатурка белого цвета. И путем сцарапывания верхнего слоя появляется сложный узор, который задумал автор. Эта техника довольно проста, но и не требует особых затрат, но незаменима во влажном климате, если речь идет о декорировании наружных стен зданий. В этой технике с граффитто есть у нас в городе еще один объект. Это новая башня Старого замка. Теперь ворота украшают портреты римских императоров и Стефана Батория. За образец изображений римских императоров для ворот Старого замка взят из граффитто в замке в Польше. Историки утверждают, что въездная башня не была достроена при жизни самого Стефана Батория. Ее начали воздвигать в 1586 году, в конце которого король умер. С граффитто, соответственно, тоже не успели сделать. Портрет Стефана Батория – это дань памяти королю. Группа художников создавала это с граффитто в 2019 году, и есть статья в интернете, где рассказано, что в написании есть якобы ошибка. Но не буду останавливаться на этом подробно, вдруг это уже исправили. А само название с граффитто – это итальянское слово и дословно означает «поцарапанный». На подпорной стене у Замковой горы несколько лет назад появилось панорамное панно – 40-метровое граффити с изображением вида Гродно с левого берега Немана. Неброское, прекрасно вписавшееся в ландшафт, оно придавало дополнительное очарование городу. Это проект молодых художников и граффитистов, осуществленный на добровольных началах. Инициатор проекта в 2017 году студент 5-го курса исторического факультета Гродненского университета Евгений Клочок. Сначала он описал идею в группе ВКонтакте и заручился поддержкой единомышленников. Молодежная инициатива получила развитие после того, как ее инициаторы напрямую обратились к мэру Гродно.
Ребят поддержали, закупили краски и подновили стену. Так и появилось это изображение, которое радует горожан и гостей города. Как я уже говорила, на нем изображен вид города Гродно с левого берега на правый. Позже я покажу вам этот вид в оригинале. Новая фотозона с панорамой Гродно появилась на основной стене Замковой горы, что напротив бизнес-центра Замкового, по улице Заводская, 13. Гродненский художник Максим Карпович разработал проект панорамы Гродно, которую нанесли на подпорную стену Замковой горы. В будущем тут планируют сделать место отдыха для горожан, а пока набережная благоустраивается. В Гродно был объявлен конкурс идей по благоустройству и было прислано 23 идеи. Так что в скором времени мы увидим здесь что-то новое и обновленное, но хотелось бы верить, что старые граффити не исчезнут. На граффити можно рассмотреть и здание пивзавода, и фарный костел, и, конечно же, панораму Старого моста. Летом все утопает в зелени, и немного сложно рассмотреть в деталях, как это выглядит, поэтому я прикрепляю фото, сделанное зимой. На обоих граффити под Замковой горой изображен вид на город, с левого берега на правый, вот отсюда. Узнаете? Еще одно красочное и необычное граффити нанесено на стену газорегуляторного пункта по улице Транспортная, 1, что стоит между зданием Макдональдса и центральной поликлиникой. Идею коллектива «Гродногаз» осуществил художник-граффитист Максим Карпович. Идея заключалась в том, чтобы показать гродненцам, как технологически сложное оборудование функционирует внутри объектов, доставляя природный газ в жилые дома горожан. Необычно и, согласитесь, от маленькой унылой газорегуляторной будки совсем не ожидаешь ничего удивительного. И вдруг, проходя мимо, видишь такое. Прямо арт-объект и фотозона, не правда ли? А что вы думаете? Вот такие сюрпризы иногда встречаются на улицах города. А ми з вами йдемо к следующему об'єкту і, як кажуть на мові, йдемо далі. Внимание местных жителей и туристов на пешеходной улице Советской в Гродно привлекает панно под названием «Фестивальное», которое, кстати, выполнено в технике с граффита, как на замке на Бригитском монастыре. Его создали в 2000 году к третьему фестивалю национальных культур. Тогда областное отделение Союза художников провело конкурс. Его выиграло предложение гродненского художника Александра Сильвановича, и в создании панно помимо него принимали участие также известные местные художники Сергей Гриневич, Николай Крюков и Василий Мартынчук. В центре композиции герб Гродно, а вокруг птицы, живущие под одной крышей, но одетые в орнаменты 17 различных национальностей, принимавших участие в фестивале в тот год. На птицах изображен орнамент или символика соответствующей народности, а какие народности представлены на панно, можно легко найти в интернете. Так что не буду утомлять вас перечислением.
Пожарная часть номер 1 сегодня немыслима без фрески на центральном фасаде. 15-метровое монументальное полотно было создано известным гродненским художником-монументалистом Владимиром Качаном, тем самым, который создал мурал у музея «Арсенал» на Карла Маркса, 11. Помните первое в моем видео? На полотно изображена эволюция огнеборцев, и некоторые из 16 изображенных персонажей имеют реальных или культурологических прототипов. Так, на фронтоне депо не только пожарные спасатели, там есть и вполне гражданские люди, с которыми вы встречались в обычной жизни. Но есть одно лицо, знакомое буквально всем и каждому. Это лицо Джоконды, той самой, со знаменитой картины Леонардо да Винчи. Вот такая шутка художника, которая до сих пор привлекает толпы туристов. И нередко можно увидеть экскурсоводов с группами, которые показывают туристам эту интересную деталь. Большое изображение старого Гродно во дворе торгового центра АБЦ 2 недели рисовали гродненские художники Павел Иванов и Максим Карпович. Стена стала практически точной копией панорамы Гродно, которую рисовал Наполеон Орда в середине XIX века. Поскольку солнце и тени зонтиков мешают рассмотреть ее целиком, я прикреплю фото. Рисунок площадью около 80 метров квадратных и был нарисован здесь в 2017 году. На рисунке Орды оказалось мало сооружений, частных домов, и в итоге художникам пришлось немного додумывать. Так, по сравнению с рисунком Орды, здесь добавили пару построек. И уже после фестиваля национальных культур в том же году художники приступили к очередному рисунку во дворе торгового центра. Над созданием новых фресок работал гродненский художник-реставратор Алексей Наумчик, и свой проект он назвал «Эпохи Гродно». Там появилось 4 изображения, каждое из которых посвящено временному периоду, во время которого в нашем городе происходили важные события. Первый рисунок связан с эпохой Возрождения, второй – город накануне Первой мировой войны и революции, третье посвящено межвоенному периоду, атмосфера 1930-х годов в Гродно накануне Второй мировой. И здесь, на 4-м, узнаете Василь Быков. Гравюра Сунта с изображением Гродно 1560-х годов украсила фасад гимназии номер 10 в нашем городе. Над ее созданием работали художники из дизайн-студии «Задела». Гравюра называется «Правдивое изображение города Гродно в Литве». Это один из самых старых образов Гродно, напечатанный в 1568 году в Нюрнберге. И, безусловно, она заслуживает того, чтобы попасть на городские стены. На гравюре изображена встреча литовского маршалка Воловича с московским посольством. На фоне видны виды Калужи, фары Витовта, Старого замка и другие архитектурные объекты, и стало достойным украшением нашего города. Напишите, а вы знали, что здесь было изображено? Или, может быть, интересовались ранее? За 10-й школой, среди зданий, построенных во времена Тайзенгауза за Кривой Официной, сразу напротив домика лесной администрации, есть еще один арт-объект. К сожалению, никаких данных о нем не нашла, но, думаю, это нанесли при реставрации и открытии лесного музея в здании Гродненского управления лесного хозяйства. Тут к открытию музея была высажена дубовая аллея, и, думаю, рисунок с дубами здесь появился в то же время, в сентябре 2020 года. Замечали ли вы, что на торцевой стене кинотеатра «Красная звезда» изображено здание? Многие думают, что просто, чтобы заполнить пустую стену. А вот и нет. Это удивительная история. Один из самых сильных архитекторов в Гродно, Владимир Лытов,
При благоустройстве сквера на Советской улице перед кинотеатром «Красная звезда» на глухом фасаде этого здания он нарисовал со старой фотографии снесенное здание XIX века, которое было перед ним на углу с улицы Ожешко. Это был снесенный магазин под названием «Табак». Смета минимальная, а результат налицо. Правда, мало экскурсоводов этот факт используют и рассказывают туристам. А зря. Напротив зданий Свято-Покровского собора и главного корпуса университета Янки Купалы в Гродно есть еще одно интересное панно, названное «Наука». Это декоративная композиция в стиле соцреализма, которая появилась в 1975 году на стене дома 19 по улице Ожешко. Тогда в здании располагался клуб юных техников, и советские архитекторы на месте бывшего здания общепита, а здесь была стеклянная пристройка к торцевой стене, создали огромное монументальное панно. Оно за столько лет сохранилось в отличном состоянии, и персонажи, изображенные на нем, ученые, каждый из них занят своим делом. Здесь есть и великий деятель, и первопечатник Франциск Скорина. Его поместили сюда, чтобы добавить в композицию национальный белорусский штрих. И в центре образ женщины, символизирующий науку. Книга, раскрытая в руке женщины, как бы озаряет лучами все пространство монументального произведения. А история его создания такова. В середине 1970-х годов два ленинградских скульптора приступили к работе по созданию художественного произведения по улице Ожешко. И первоначально художники склеили большие листы картона, а позже нарисовали панно в натуральную величину. Затем рисунок был разрезан на составные части, и строители подготовили глухую торцевую стену дома. Выровняли, придали ей прямоугольную форму, нарастили на 1 метр, и с помощью помпы рабочие стали набрасывать на стену бетон и выравнивать его. Причем бетон был двух цветов – серого и розового. Серым были изображения, а фон розовый. И уже скульпторы накладывали картонные шаблоны и в сыром еще бетоне вырезали фрагменты панно. Работы велись круглосуточно в течение нескольких дней. Следующий масштабный объект уличного искусства размером 20 на 8 метров украшает стену спортивного комплекса Гродненского областного управления МЧС на улице Дубко. Оно состоит из двух частей, одна выполнена в черно-белых тонах, и на ней представлены огнеборцы 20 века, а на второй в цвете современные спасатели. Но между изображениями нет четкой грани, и одна часть переходит в другую, как бы указывая на то, что без прошлого нет будущего. А пожарные спасатели во все времена были на страже безопасности, готовые прийти нам на помощь в любую минуту. Воплощал идею спасателей гродненский художник Максим Карпович. Здание радиоволны на улице Горького, 89 украшено большим мозаичным панно. Эту мозаику создавали талантливые гродненские художники и скульпторы Анатолий Солятыцкий, Анатолий Горшковоз, Владимир Теребун и Геннадий Буралкин. Благодаря удачному расположению на небольшой возвышенности его отлично видно со всех сторон. И на данном панно изображены обычные люди с характерной для Советского Союза атрибутикой, такой как звезда, серп, молот. Это очень интересный образец советского монументального декоративного искусства самого высокого уровня. Здание, на котором размещено панно, было построено в конце 70-х годов, и возьмусь предположить, что и панно изготовлено примерно в тот же период, и получается ему уже около 50 лет, но сохранилось отлично. Именно благодаря тому, что выполнено в мозаичной технике. Мозаика вообще отлично переносит влажность и холод, поэтому подходит для облицовки даже чаш бассейнов и для украшений фасадов. Например, мозаика в соборе Святого Петра в Ватикане украшена там еще 16 века, так что, думаю, если здание это не разрушат, то и мозаика еще нас с вами переживет. И признайтесь в комментариях, кто хоть раз стоял и рассматривал, что здесь изображено. Я, честно, нет. Только по ходу съемок вот задалась целью и решила рассмотреть. Вы знаете, интересно, и так я не представляю, сколько они создавали. К сожалению, не нашла данных в интернете. Может быть, кто-то знает, кто-то был очевидцем этих событий. Сколько же они выкладывали это панно. Думаю, такая информация будет интересна всем.
Следующее изображение в коричневых тонах, выполненное в технике с графита, появилось на административном корпусе Гродненского предельно-ниточного объединения в 1978 году. Сейчас это улица Горького, 91, и здесь находится рынок Короны, как все гродненцы знают. А авторы работы – художник Сергей Поляков и тогдашний главный архитектор Института гражданпроект Александр Кузнецов. Это панно называется «Земля белорусская», и здесь еще есть второе изображение на соседнем здании, но так как все закрыто елками, то снять это не получается, поэтому я решила снять одно, и вот это, конкретно это называется «Земля белорусская». И видите, выполнено тоже в технике с графита, все это нацарапано, и со временем даже не меняется оно, хотя ему получается уже 46 лет. А мы с вами отправились на Девятовку в Гродно, и это улица Малыщинская. Это мое самое любимое панно. Идея принадлежит преподавателю Гродненской дизайн-студии Татьяне Ханецкой, а главными ее воплотителями стали ее ученики. Вместе с ними она создавала это панно. И на стенке появилась панорама города в 4 сезонах. Каждая достопримечательность города символизирует какую-то пору года. Например, на Фарном костеле он был представителем зимы, а Калужская церковь летом. И тут ходить и рассматривать можно бесконечно. И каждый найдет здесь какие-то достопримечательности, которые очень легко узнать. И Калужская церковь, и синагога, и пожарная каланча, и здание облдрамтеатра, и вот видите, гостиница «Семашко» теперь. У меня только одно пожелание, только бы не закрасили. Пусть немножко обновляют, как-то реставрируют, но пусть это останется, потому что красота невероятная. И даже вот я сейчас сниму, отойду подальше, как это смотрится издалека. Просто отличная работа, которая украшает наш город, действительно украшает. В 2014 году стрит-арт-акция Must Act добралась до Гродно, и тогда в рамках проекта в городе появилось много граффити на зданиях, и большинство которых уже нет, к сожалению. Гродненцы помнят и знаменитого ворона с калужей на спине, рисунок которого был за гостиницей Неман и князя Витовта. А помните, в переходе у автовокзала была граффити «Двое в лодке». Все это было сделано в рамках этого проекта. Но это граффити на Девятовке повезло больше. Оно пока осталось. Ее автор – уличный стрит-арт художник Евгений Сосюра. Он работает под псевдонимом Матус. И в Инстаграме на его страничках очень много интересных работ. Автор создавал работу, передвигаясь в люльке подъемного крана. И еще один оригинальный художественный объект появился на фасаде дома по улице БЛК 29. Честно говоря, никогда не обращала внимания, потому что всегда едешь и смотришь на дорогу. Это, наверное, надо быть пассажиром для того, чтобы смотреть вокруг. И картина называется «Навстречу рассвету». Приурочили ее ко дню города и 894-й годовщине основания города Гродно. Работа открыта в августе 2022 года. Создание арт-объекта проходило при поддержке Беларусьбанка.
Авторы росписи на «Встречу рассвету» все тот же Евгений Сосюра и Сергей Рысаков. И одни из ключевых объектов на изображении – это янтарь, и внутри застывшего янтаря размещены элементы и старинных башенных часов на костеле святого Франциска Ксаверия, и древняя Борисоглебская церковь, и монеты того исторического периода. Работа над росписью шла около недели, и стоит отметить, что для нанесения изображения ушло около 200 литров фасадной краски и 50 аэрозольных баллончиков. Вот такое видео про граффити, панно и мозаику. Арт-объекты нашего города у меня получилось. Безусловно, это не все, лишь малая часть. Пишите в комментариях, где еще в городе Гродно есть интересные арт-объекты. Возможно, я сниму вторую часть. Если видео вам понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии. Ну а я, как всегда, всех обнимаю. Всем пока.